Всем привет, Калаша Моторс на связи. Сегодня у нас в работе Subaru Forester. Клиент обратился по причине стука двигателя. Двигатель FB25 был снят с автомобиля, также был полностью разобран и отдефектован. Видим вот такую картину на шатунных шейках коленчатого вала. Ужасаемся. Видим синие шатуны, вытянутые, провернутые. В общем, работы предстоит уйма. Также наблюдаем, что все масляные каналы перекрыты герметиком, остатки вкладышей мы находим в поддоне. Что касается блока цилиндров. Блок цилиндров подлежит ремонту. Задиры во всех цилиндрах, конечно, присутствуют, но куда же без них. Они не такие критичные, как казалось бы, поэтому будем восстанавливать блок. Ну, а так это по усмотрению клиента. Со всего двигателя был обнаружен только живой комплект коренных вкладышей, а все остальные подлежат замене. Собственно, как и коленчатый вал. Ну а состояние этих вкладышей вы можете подробно разглядеть на этих фотографиях. Всем спасибо за просмотр, спасибо за поддержку, подписывайтесь, ставьте лайк, ведь здесь вы увидите очень много интересного. Всем добра!